Всем привет, меня Стомер 25, и сегодня я вам покажу вот такой вот механизм. Этот механизм автоматический. Он на костер автоматический. Я уже подготовил панель 5×5. Панель 5×5. И вот так высоту на 4 блока. Убираем вот это. Ой, нет. Убираем вот эти два блока. Здесь находим центр. В нем прорываем дырку, берем раздатчик, ну и сразу же берем так тебя. Так. Ставим сюда раздатчик, заполняем его огненными шарами и сюда ставим блок. Но для декорирования. Теперь мы сюда вот ставим рычаг. Теперь мы вот здесь вот так вот ставим. Так ставим так. Теперь мы ставим блок тут. Потом, ставим загогулину. Ну да, загогулину. Вот такую загогулину. Таким вот образом. Сюда вот мы ставим... Что такое-то? Ой, забыл. Нам нужен репитер. Сразу, давайте сюда влепим репитер. Сюда вот ставим репитер. Не так. Чтобы он смотрел вот на блок. Меня, кстати, без наушников плохо слышно, так что одевайте наушники. Теперь берем выбрасыватель, ставим его вот сюда. Вот так. Берем воронку, ставим ее вот так. И в выбрасыватель кладем любой предмет. Тогда. Теперь, кое-что уже готово. Смотрим. Так, уже может выбрасываться он. А что оно горит? Так, давайте-ка переставим. Не хочу, чтобы оно горело. Так, сюда вот мы ставим вот так. Дальше. Что же мы делаем дальше? Мы сделаем здесь вот такую загогулину. Сюда мы ставим репитер. Я, честно говоря, такой механизм, такой трудненький. Берем поршень. Давайте. И липкий такой. Так. Нам в данный момент понадобится... Что это? Это как? Это у нас какой поршень? Это обычный поршень. Ставим обычный поршень вот сюда. И мы ставим поршень так, да, все понял. Теперь мы ставим не так. Мы ставим поршень еще. Здесь блок убираем. Ставим поршень сюда. Нет, сюда ставим липкий поршень. И на него блок. Кое-что уже получается. Далее мы ставим поршень вот сюда, липкий поршень. На него мы ставим красный блок. Теперь мы прокапываем вот под этим поршнем одно отверстие. Берем еще липкий поршень, ставим сюда и... Как мне выйти? Все. И туда ставим вот так. Готово. Далее мы вот сюда ставим повторитель. Так. Повторитель. Да, повторитель. Без задержек, кстати, пока что везде. Кстати, вот сюда надо было поставить компаратор нам. Вот так. Так. Нет, выключенный. Так, здесь мы ставим вот так вот. Не-не-не. Вот так вот. Повторитель. Здесь мы ставим липкий поршень. Здесь мы ставим, да елки-палки, красный блок.
Потом здесь сделаем загогулину. Сюда ставим красный факел. Ставим... Да что ты будешь делать-то? Сюда ставим красный факел. Теперь здесь двойной блок. Здесь повторитель с максимальной... Нет, задержкой в 2 клика. Здесь red. Здесь redstone. Потом берем блок, ставим так вот сюда. На него мы ставим красный факел. Да, все. Красный факел. Теперь, ага. Мы берем, ставим блок сюда. Сюда опять мы ставим красный факел. Теперь мы берем вот здесь ставим вот 2 блока, на них 2 повторителя. Так. Один из них с задержкой в максимальную. И... Нет, не этот. И от него кусочек редстоуна. Так, кусочек редстоуна. Вот так. Так. Все, не знаю. А еще вот здесь нам нужно поставить блок. Еще не все. Сюда мы ставим поршень. Теперь мы ставим блок между... Не понял. Здесь мы ставим красный факел. Ой, краснополь. Сюда 2 факела красных. Сюда 2 поршня, да, надо же. На них 2 поршня, а вот какие, я не помню. Извините, пожалуйста, меня. 2 липких поршня на факела. Ой, не сюда. Да не... Так. И вот так. 2 липких поршня. Потом вроде бы все... А, нет. Теперь еще вот туда надо влепить не компаратор, а повторитель. Чтобы как он был... Ага, туда стрелочкой. Вот так вот как-то. Сейчас здесь уберем. Сюда ставим компаратор. Компаратор, блок, компаратор. Так вот. Неправильно. Блин. Что такое? Что-то мне как-то не везет. Ну, елки-палки. Раздатчик ставим. Нет. Нет, здесь что-то стояло. А чё? Без этой. Ой, господи, дорогие друзья. Я забыл. Блок. А, тут ничего не стояло. Так. Вверх. И вверх. Вверх. Это убираем. Наполняем. Вроде бы все. Вроде бы построили. Так, построили. Так, давайте проверим. Давай. Есть. Все. Готово. Мы с вами все построили. С вами был Хамер 25. Всем спасибо за просмотр. Пока.